Здорово, серьезный человек. Здорово. Слышу. Вижу, вижу, ты наушники одел таким образом, чтобы и меня слышать, и снаружи звуки. Чувак? Да нет, нет, это все нормально, все хорошо. Мне ничего не мешает. Прекрасные подумал, дела наши, Телевизор мешает. Мне не мешает. Телевизор это же любимое, так сказать, развлечение. Я бы сказал, наркотик. Ну как наркотик? Он всегда играет и пускай играет. Так я же говорю, наркотик. Без него как-то э, вот кислород перекрывается, согласись. Без него скучно. Вот, и я же об этом. А с ним весело. Ну как весело? Хотя бы что-нибудь что там как бы. А у тебя так, дети уже... есть у тебя? Нету. А жена. Нету? Ну, наверное, поэтому и детей нет. Логично, правда? Логично, да. А, а как это произошло? Ты не, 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 не любишь семейную жизнь, не любишь женщин, не любишь детей. Да, совершенно верно, совершенно, да. Нет, детей я люблю. Женщин я люблю, но семейную жизнь я люблю. Ну, ты же понимаешь, что как-то в условиях нашей чудесной, раз чудесной страны, детей можно иметь только при наличии женского пола. Ну да. Ну не будешь ты женат, никто даже установить тебе никого не даст. Ну, да. Или удочерить. Ну да. Вночерить. Ну да. Ну да. Ну беда же, да. Беда. Откуда сам? Северный город. Так сказать, Мурманск. Нет. Архангельск. Нет. Находка. А что тебе об этом скажет? Диксон. Ноябрьск. у какое дурацкое название. Вот Диксон. Представляешь, как звучит Диксон? Ноябрьск. В честь чего назван? В честь месяца? Это болото. Болото ноябрьское. Да, же, да, да. Я водяной, я водяной. Да, Никто -то не водится со мной. У нас комары вот такие. 막. А у нас такие осколки летают. Я в городе Белгород живу. Как у вас комары. А бывает и побольше. По боли бывает, знаешь ли. Вот у меня тут на балконе валяется хвостовик от кумулятивного танкового выстрела. Ничего себе. Угу. От 120-го осколок валяется И от э, именно медные Вот такой примерно валяется Ты собрал его на улице? Ну а где же я их еще мог собрать? Конечно на улице В степи я бы даже сказал В полях В полях? Один из этих осколков Оторвал мне кусок Моей драгоценной ноги Можешь показать? Осколок? Нет, ноги. Да ну здрасте, ты стриптиз тебе еще тут станцую сейчас. Разбежался. Во-первых, мне это оскорбительно. Ну почему это я должен демонстрировать свои увечья? Да ладно, ладно. А, Во-вторых, ну вот ты такой здоровый, большой, умный, неженатый. А я, видишь, уже старый. Ну еще и тебе и вот это вот. Могу ногу показать, но это дороже. За деньги, да? Ну, конечно. А как? Мне же надо как-то поддерживать свое, да ладно, свое со, сосуществование. Со, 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 ну, со, ладно. Сосуществование. Ногу показать могу. Она у меня в морозилке лежит. Все же надеюсь, что когда-нибудь в морозилке. В, морозилке, в морозилке. Как ампутировали, так в морозилку положил. Думаю, может быть, ну, придут времена какие-нибудь э, благосл... благословенные, пришьют обратно. Ну, пока видишь, нет. Пока видишь, нет. Говорят, к еврейцам надо ехать в Израильщину. Там, может, пришьют. Но я боюсь, что пока она там заморозится с нашими обстрелами, уже не будет никакого Белгорода. Да и нас уже, возможно, не будет с тобой. Да ладно, успокойся. Буду. Так я и не нервничаю. Чего же мне нервничать-то? Сам-то не хочешь послужить Родине? Пока без моей скромной помощи справляются, наверное. Так если бы справлялись, у меня бы нога была. Видишь, не справляемся. Сижу теперь дома, горькую пью. А где твоя горькая? Банально, в чашке. Банально? А что в чашке-то не в рюмке? Не хочу собеседников травмировать алкоголизмом своим, понимаешь? А, поэтому поводу. Все, да? Кончился северный город. Твой. Это он, это он, нет, ленинградский почтальон. Да. Это он, мужчина, это он, по жизни разведен. Какая прелесть, какая прекрасная песня. Чье же там? Чье же это авторство? Лолита. Вообще раз, разошлись, Лолита, это которая милявская? О, да. Фу, какая мерзкая женщина. Ну, песня-то хорошая, я сам же сказал. Ну, это же в вашем исполнении хорошая. В ее исполнении я не слышал. А, да? Может быть, ну, вы, что, вы может, в ее исполнении она такая же мерзкая, как она сама. Ну, ну, тогда принимается. Принимается, да. А вы совершеннолетние дамы? О, мы совершеннолетние. Увы, и, мы и а, Увы и ах, да. да. А хотелось бы Почему? быть, а хотелось бы быть в юности, наверное. Да, а, ну да, да. На кого учитесь? Медицинские сестры. Ваня А я медицинский брат. То есть мы с вами собратья и со сёстрой, так сказать, да? Получается. Получается, какая прелесть, какая прелесть. Ну, знаете ли, меня в армию забрали и в армии сделали медицинским братом. Мне тут сосестр не хватает. Ну, чё, чё. А, подскажите, а вам сколько лет? многовато, многовато со сестрой многовато, чуть больше 50. ну для армии а, ну это, для армии это, это же это не нормальный. возраст, согласитесь. ну да, да. вас, кстати, там ну, не наклоняют по э, частичной мобилизации нет? не, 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 слава богу нет. вы не, работаете не, не. работаете по специальности или пока еще учитесь? и работаю, и учусь. что ж такое, почему так? почему что они так? Нет, все, конечно, так, но мы же живем в 21 веке, там, родители, все эти вещи. Зачем же одновременно работать и учиться? Ну, но... стыдно у родителей деньги просить. Это положительное качество, даже лучше, чем Лолита. А, уже. Лолита тоже сама себе карьеру построила. Ну, не знаю я, как ну, она себе карьеру устроила. Я в этом она ее я, я... Она ее я в этом не участвовал, скажу вам честно, в построении ее карьеры никаким образом. Ну так-то, да, А так-то, а так-то, а так Сами, хотели бы пойти помогать бойцам на фронте? Ну, как-то бы хотелось бы, конечно, наверное, тут поработать в городе. А что у вас за город? Новосибирск. Новосибирск, ну, так понятно же, научный центр. А я в Белгороде, прямо на самой границе, так сказать. Ничего себе! Да. Какой дождь? Нет. Какой дождь? У нас тут Нет, только не у дождь. нас тут плюс 36 градусов. Какой дождь? У нас тут пекло. А, у нас дождь, да, вот где Сибирь. У нас тут Сибирь. просто ад, ад. Что вы мне показываете? Не увидел. Ну, а там круг показала, а он еще превращается в треугольник иногда, а иногда в квадрат. Какой ужас. Какие... Ой, какой дождь. Какие... Извините, но мы, нам придется попрощаться, потому что у нас пошел дождь. Ну да, Извините. понятно. Да. Ладно, прощайте. Ага. Всего прощайте. доброго. Прощайте. Прощайте.